Играешь в танки? Подписывайся на мой канал Индомита Вот и обязательно прожимай колокольчик. Здорово, танкисты, всем привет, с вами Серега, с вами Индомит. Сегодня у нас очередной обзор танков нашей любимой игры World of Tanks. Сегодня у нас на обзоре имба, лютая имба песка третьего левела, прем ПТ САУ Франции, ФЦМ 36 ПАК 40. Вот такая вот огромная, как для песка, для третьих там вторых левелов, да, а ФЦМ 36 ПАК 40, да, прем ПТшечка. Насколько она хороша либо плоха, мы сейчас с вами разберемся. У нас будет обязательно бой на этой ПТшке. Вот. Уже по сложившейся традиции предлагаю сначала пойти посмотреть бронирование ФЦМ 36 ПАК 40. Идем. Вот наш ПТшка. И давайте смотреть. Быстро, бегло. 42, 36, 41, 20 и боковое бронирование 20. Все, брони нету, как для третьего левела. Вас пробивают даже пулеметы на неголдовых снарядах. Все, брони нету однозначно. Теперь давайте смотреть пушку. Что же у нас тут за пушечка стоит? А пушечка у нас вот такая вот, с альфой в 110, альфа на фугасе 175, а это третий левел. У многих легких средних танков там хп-то всего лишь на третьем уровне 400. То есть вы в 4 шота убираете любой танк. Если мы говорим про обычные, либо голдовые снаряды. А фугасом можете даже иногда забрать какие-то танки в 2, в 2,5, в 3 выстрела. Да? Заряжается пушка невероятно быстро. 3,77 секунды. ДПМ на третьем уровне 1751. Это сверх ДПМ для песка. 0,37 точность, достаточно точное орудие. Не сказать, что прям ультимативно точное, там воробью в глаз, нет. Но неплохое. Сводится очень комфортно и быстро, 1,5 секунды. Пушка на ФЦМ имба, как и сама ПТшка вкупе с этой пушкой. По оборудованию. Здесь я считаю лучше всего ставить стереотрубы и маскировочную сеть. Почему мои мысли таковы? Потому что эта ПТшка, она очень медленная. Она играет столько из инвиза, из кустов, из позиции, где она незаметна. Вот. По карте там шнырять за ЛТшками и СТшками на ней не получится, подвижности нету. Поэтому усиленные приводнаводки нам не нужны. У нас, извиняюсь, орудие сводится за 1.41, куда быстрее, не нужно. Улучшенная закалка точно не нужна, потому что если вас обнаружили, начинают убивать, у вас брони нету, и там немножко хп вам ничем не поможет. Избивать там гусеницу вам, все это ерунда полная. Ну, грунтозацеп, сами понимаете. Турбонагнетатель. Что оно вам даст? У нас по мобильности сейчас 24 вперед, 10 назад. Вы хотите менять быстро фланги или еще что-то? Нет, это не про эту ПТ. Это реально засадная ПТ. Вот малошумка может конкурировать с маскировочной сетью. Но малошумка, она дает больше незаметности в движении, да, а маск-сеть дает защиту лучше, когда вы где-то в кустиках стоите неподвижно. Поэтому однозначно маск-сеть, ну и выбор между просветленной оптикой и стереотрубом понятно. Мы стоим неподвижно, поэтому нам важен больше обзор, а именно стереотрубы дают больше обзор в неподвижной машины, нежели просветленная оптика. С оборудованием все выяснили. По снарядам. У нас основной снаряд бронебойка, летит 790, не так уж быстро, а вот пробитие 98. И это говорит о том, что на третьем уровне и даже на четвертом вы даже на обычных бронебойных снарядах пробиваете всех. А это прям танчик, и на нем безусловно можно фармить, используя бронебойные обычные дешевые снаряды. Голда здесь пробивает невероятные, как для третьего уровня, 126 мм. Летит косарь. Голда супер комфортная, играть просто приятно. Я, кстати, буду на голде, могу себе позволить, серебро есть. Фугасы 175 альфа, очень приятная альфа. Пробитие не самое лучше, конечно, 38, но в связке того, что у нас большинство танков на третьем, втором там левеле, да и на четвертом много ЛТшек, СТшек, у которых бронирование ну такое посредственное, даже фугасами можно носить кучу урона. Это касаемо снарядов. По снаряжению стандартный комплект ремка, аптечка.
По экипажу, здесь 4 члена экипажа, первым перком командиру лампу, засветитесь, не успели заехать за укрытие, вас убили, обязательно лампу. Всем остальным первым перком рекомендую все-таки качать ремонт, ибо будет спасать вас от постановки на гусли. Не то, что на гусеницу вас будут ставить, а вот побыстрее починиться, заехать за укрытие, и вам это поможет. Вторым перком всем боевое братство, дальше качайте, как показано в таблице. Поставили вот мы такое оборудование, давайте быстро пробежимся, что у нас тут. УВН у нас минус 8, вот, заряжается пушка уже 3,53. Точность у нас конечная 0,35, вполне себе. Время сведения 1,41. ДПМ вырос почти до 1900. Ай-яй-яй, как круто. Вот. ХП у нас маловато, как для третьего уровня, 320. Реально, ХП мало, учитывая, что нет брони, надо очень внимательно смотреть за засветом, обнаружением данной ПТ и вовремя прятаться за укрытие. Вот. По мобильности 24 вперед, 10 назад, всего лишь 6,5 лошадей на тонну удельная мощность, очень медленная ПТ. Незаметность у нас хорошая, у нас перки незаметности, кстати, не у всех вкачаны, но уже при всем при этом у нас почти 40% неподвижны, и нам здесь очень сильно помогает как раз на маск-сеть. Вот смотрим, маск-сеть добавляет, прилично добавляет, 15 неподвижных, поэтому в движении 16, с маск-сетью в кустиках огонь. По обзору мы поставили стереотрубы. У нас, как для третьего уровня, топовый невероятный обзор в 518 метров. Многие танки на 10 уровне не могут похвастаться таким обзором, а у нас есть. Поэтому еще раз, оборудование топ-чек. Вот, какие плюсы и минусы этой машины? По сути, есть два только минуса. Давайте с минусов начнем. Это подвижность и отсутствие брони. Все остальное, обзор, незаметность, пушка, это огромные плюсы. Ну а пушка это просто невероятно огромный плюс. Предлагаю уже отправляться в бой, посмотреть, как эта ПТшка играет с современными рендами. Вот, погнали. Так, попали к 4-м левелам. Обзор у нас ПТ-САУ ФЦМ 36 ПАК 40 3-го уровня, прем ПТшка Франции. Вот, 4-й левела. Зарядим-ка, попробуем для начала голду. Она летит хорошо. Плюс четверки. Все, сейчас пощупаем, попробуем эту ПТшку, насколько она хороша. Да. Дроны на подходе. Так. Они, я так понимаю, сейчас займут гору. Так, заняли позицию. Целим, стреляем. Не попали. Пока нет. Мимо. Так. Куда снаряды летят? Миленько. Хорошо пошло. И это все? Это мне нравится. Сейчас мы его похороним. Получи. Ну ё-моё. Миленько. У меня этих мин много.
Все, Было ваше, Лангар. стало наше. за гору беремся. Не ожидал. На. Хорошо, Конечно, альфа пошло. решает. Тут даже говорить нечего. Так. Ну-ка, ну, дружок, ну что ты? Миленько. Поаккуратнее там. Вывел его из строя. Один есть. Получи. Мимо. Еще одна волна. Фраги, фраги. Так, повсюду. отходим, отходим. Это мне нравится. У меня этих немного. За руку натыкла. Вот пес. Да, пришла откуда не ждали. Ну тут проигрышный бой, команда очень слабая. Но что из себя представляет в ЦМ-36 ПАК-40, я думаю, вы поняли. 1540 настрелов, играя, а против четверок, да, это круто. Мы в топе по урону, это даже не обсуждается. Вот, 4 фрага успели сделать, но команда попалась такая себе. Переигрывать не буду. Понятно, что ФЦМ 36 ПАК-40 это имба. Сумасшедший ДПМ. Точность пушки такая немножко, конечно, под вопросом, но в целом альфа плюс ДПМ и вменяемая точность она решает. Нет, это уже не вывозится. ХП разница в 3 раза, по стволам разница, к сожалению, нет. Мы что могли, сделали. Враг уже близко. Красавчик. Оп. Т-70. Эх, альфа не прошла. Сейчас был бы минус 1 так. Не, но он остался один. Это Unreal. Т-6 медиум его убьет, я думаю. Нет. ПЗ-3Е. Ладно, вот такой вот бой. В топе по урону. И это имба. Эта ПТшка позволяет получать удовольствие в боях. И поэтому, да, со старших левелов танков можно спускаться, на ней играть, можно много настреливать. Даже на обычных снарядах, не то что на голде и на фугасах. Здесь все снаряды хороши. ПТ вменяемо. Ставим ей плюс. В песке играть одно удовольствие. Это однозначно, это не обсуждается. Все, это имба. Песковая имба. Вот, видите, с каким отрывом мы ушли от нашей команды. Вот, там, кстати, ПЗ-2Б грязь творил. А в этой команде творили грязь мы. Ребят, если у вас такая ПТ-САУ, какое вы оборудование, кстати, используете, как она вам в целом, нравится, не нравится, пишите свои комментарии под видео, ставьте лайкосы, подписывайтесь на канал, и до скорых встреч, пока. Играешь в танки?
подписывайся на мой канал Индомита Вот и обязательно прожимай колокольчик.